Сара, это что? Филипп! Филипп, ты просто ничего не... Блядь. Милый мой, это для лица было. Еще. Филипп, Что это? Филипп, это триммер для носа, для бороды, для бакенбардов, для ушей. Там, смотри, там много насадок, там даже есть щеточка для этого, для очистки лица. Филипп, я на Новый год купила, видно, Сара нашла. С Новым годом, Филипп. Прости.